Хочу надати перше перше слово э, військовому кресару э, на жертву Володимиру Анатолійовичу. Э, хочу тих та зазначити перед депутатами. З велику депутати, На сьогодні я хотів би довести до вас інформацію, що в э, вооружених силах наче э, програма широкомасштабна запущена по. отбора на службу за контрактом Контракт у, у нас на территории города и района размещено около 18 частей там будет около где-то 500-600 рабочих мест штаты будут затверждены где-то в 15 числу ну, тарификация по в февраля то бишь у нас в появится и уже появилась 7 полка бригада формируются Контрактники около да, по полторы, где-то рабочих Заработная плата у военнослужащих сейчас у солдата, у рядового, самая минимальная это должность, это водитель, там получает меньше всех, это около 7 тысяч гривен, по, ну, находясь на мирной территории, то есть здесь. Именно, на мере, да, Именно да. здесь, вот, в рах, если он служит, он получает 7 тысяч гривен, а если это должности связаны, там, ну, другие, не водительские, а, то где-то около 7,5, 8, сержанты там 9, 10 командиры заводов. Ну, то бишь нормальная, в принципе, заработная плата, конкурентная на рынке заработная плата Прошу Петренко Мискова головы и вас, шановые ну, в плане а, провести информационную пропаганду вместе, ведь повидно, а, службы за контрактом, для того, чтобы люди шире узнали. Мы это, в принципе, проводим, мы мероприятия, но вижу, что их не хватает. Вот и также довожу до вас что у нас где-то с лютого месяца в принципе проекты постанов виповидных есть Все мочерга мобилизации начнется здесь в лютому месяце В зависимости от того сколько мы наберем на контракт, на контракт у нас естественно и планы мобилизации чем больше, тем меньше личного состава будет приглашаться меньше на контракт. Так, так, так. В принципі, воно взаємосв'язане. Ось таку інформацію. Цікаво проходити, тому що я дуже часто чую, що багато людей без роботи. Ну і молодих хлопців. через центр зайнятості вони Яким чином ви вже повідомляли в місті, щоб я розумів вже як було і що треба додати. Інформація є на сайтах. Периодическую печать передали, которые газеты выпускаются у нас. Куда куда? Периодическая печать. Наше новожитие газеты. Но ну, этого мало. Затем, значит, есть информация о центре 7 числа будет ярмарка вакансий проводиться такая. И мы попросили списки неработающих, не работающих, чтобы в телефонном режиме им предложить данную работу, вернее, службу воинскую на выбор. В некоторых воинских частях есть еще и остаются место под проживание. То есть какой какое место, кое -какое если люди поступают на контракт, там прописано, что они именно четко на территории мирной, или может быть таки, что через Европу их заберут в зону Они могут Ту -ту туда уехать. То есть сначала их берут сюда, а потом еще... Uh -hmm. по У нас, допустим, часть семи полков принимает участие в боевых действиях на территории Донецкой Абланской области да, да. систематично. Они приезжают, но ну, да, есть да, ну, а да, частей, да. которые там Вот в да. Праворах все воинские части, в принципе, участвуют в конфликте. Их одевают, кормят, потому ну, что, что, все, я знаю, что раньше, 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 мы волонтерам не помогали, потому что приходят, когда нема И мы скидались за все, помогали солдатам. Зараз уже все включено, Войска, одежда, да. теплые берцы, э, ну, каштаники, все это уже укомплектовано да, полностью. мы ну, да. Да? Форма включена полностью, и производственные мощности. А сколько, до какого И что с теми людьми, которые старше, до какого вику сейчас называете, И с тающим женочьи стать? Вик от 18 до 60 лет. Контракт. На контракт можно сейчас призвать С учетом, что, да, сейчас э, особого периода раньше было до 35. И женки такош. Статья очень много вакансий на женских будет, я имею в виду специалистов связи, Вместе аудита в этой части